Ах ты грех! Да, чуть-чуть меня не видела. Чисто я пойду. Ну дадите мне. Сова, иди мне. Я вкуса просто. Что молчишь? Сама. Я буду. Что мне где? Что там? Соши, сахарский, сахар. Ася абу. Ки абу. Все люди уже мешают. Все люблю. Бля, если такое ставишь, что нет, папа, все. Я говорю, все, баба, не знаю, если цветы побежать, там мне полюбила. Поехали.
Має, а що тобі скопив? Там аж спину, душу, що ти можеш? А яйка, хто ще? Не знаю. Пилюху не лежа, а я що? Alla fiara, la qui. Да, la poi pulire. Sempre pulire, sempre pulire. Fatto lì, a tutto. Lui ci non, piccolo spirito. Dove si stabilisce, già lui ci fa. Fatto un due. Dai, che sei? Ah, passa cotto. Домой. Чего? Я домой. Все, дядя машину везет. А что? А куда? Вы домой. Пока не надо. Дальше привет. Возьму. Папа. Я тут. Папа. Дядя. Вот. Ну что, иди вон. Да? Папа. Мама. Папа, звони. Мама, пішла поста. Мама. Что, все сказали, считай. Дайте вы все. Нет, там поста. Видишь? Это я убираю. И ты убирай, казна. Косток вообще немного. Да. А ты не можешь убирать? Не могу. Ты не тянешь. Все убирали, дорогие. Вот так, хори. Вот так, хори. Вот так, хори. Вот так, хори. Что? Еще. Иди садись. Сияй. Там 200 штук. Читай. Ходи, будет. Посмотри.
Понятно. Панели. Потому что старый стрессин. Что там мама? Мама. А, посыпай. Фишка. Маме нужно покупать. Следующий. Сейчас следующий. Най. Она привизимала. Вот так вот. Най. Да, и вкусно. Да. А там взял, видите. Все, выйдет. Стой 300. Квадрат. 4 квадрат. Офиг. Работа? Телефон, да? Да. Я деньги попрошу, да? Ладно, я положу деньги, хорошо? А я кто? Это папа. Сейчас я буквы поменяю.